Привет всем, друзья! А вы знали, что можно сделать из консервных банок такую самоделку, которая в любом доме станет очень нужной вещью? В центре крышки стеклянной банки нужно сделать отверстие. Этикетки, если они есть, снять. Со стеклянной банки открутить крышку. В сделанное отверстие вставить хлопчатобумажную веревку. На конец веревки накрутить гайку. Веревку подтянуть. Маркером сбоку консервной банки поставить точки. Поставить точки вокруг дна банки. По намеченным местам наделать отверстий. Стеклянную банку заполнить лампадным маслом. Крышку на горловину банки накрутить. Стеклянную банку поставить в плоскую банку. Пропитанную маслом веревку поджечь. Как только разгорится пламя, сверху поставить банку с отверстиями. Пройдет меньше минуты, верх банки раскалится и начнет выдавать тепло. А пройдет еще немного времени, верх банки еще сильнее раскалится, что попавшая сверху вода сразу превратится в пар. Вот таким простейшим способом я сделал походную печку в палатку. Кому идея понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.